Здравствуйте, дорогие друзья! Я снова рад вас приветствовать на своем канале, который посвящен автобиографии. Сегодня будет обзор не совсем автобиографии, потому что это книга, которая не передает истории, факты о жизни героя. И эта книга не совсем была написана героем. Прежде чем я ее буду представлять дальше, я хочу сделать некоторое лирическое отступление или некоторую паузу и объяснить один момент. После того, когда я записал видео о классификации автобиографий, я через пару дней осознал, что на самом деле я не рассказал еще об одном виде книг, которые, с одной стороны, можно причислить к автобиографии, но с другой стороны, не является ни автобиографией и даже не биографией. Это такой вид книг, где другие люди, авторы, составители, мы можем их так назвать, собрали не факты, не истории жизни человека, а их речи, высказывания или цитаты. К таким книгам можно отнести книгу «Стив Джобс» от первого лица, где автор-составитель собрал в хронологической последовательности высказывания Стива Джобса для прессы, для конференций, для фанатов продукции Apple. Также такую книгу, как о Ли Куан Ю, его убеждения и изречения, можно тоже отнести к этому виду, где авторы-составители взяли и опубликовали высказывания или цитаты Ли Куан Ю, разбив по тематическим рубрикам. То есть о политике, о Сингапуре, об обучении, об экономике, об отношениях, о семье, ну и так далее и тому подобное. Также можно отнести пока на сегодняшний момент, которая меня встречалась, книга об Аврааме Линкольне. Но там есть очень такой небольшой хитрый нюанс. Там опубликовано 2 автобиографии, которые были написаны на 3 или 4 страницы А4 формата. И они были предназначены или для какой-то комиссии, или для какого-то человека. А дальше вся книга идет в хронологическом порядке речи Авраама Линкольна, где он их говорил, будучи юристом, будучи конгрессменом, будучи президентом. И сегодня вот книгу, которую я хочу представить, тоже относится к такому виду. Это книга Франклина Делано Рузвельта, которая называется «Беседы у камина». В чем идея или в чем смысл этой книги? Ну, во-первых, то, что компания Озон говорит о том, что это очень редкий вариант, редкий экземпляр. Мне посчастливилось, и она у меня в моей коллекции есть. И сама идея или сама ценность этой книги заключается в том, что авторы-составители сделали из выступлений Франклина Делано Рузвельта или обращений к американскому народу сначала в годы Великой депрессии, когда он объяснял обычным гражданам на понятном, доступном, простом языке, что происходит со страной и какие идеи, какие решения принимает Франклин Делано Рузвельт с правительством Соединенных Штатов, чтобы вывести страну из того положения, той ситуации, в которой она оказалась. То есть дальше в сборнике этих статей представлено, какие речи или какое обращение делал президент Америки во время Второй мировой войны. И там тоже идет все в хронологической порядке. Почему беседы у камина? Потому что в Белом доме, в кабинете, где есть камин, президент Америки, находясь там, обращался со своей речью к его гражданам, и они все это слышали по радио. Поэтому вот такая вот книга в твердом переплете, в А5 формата, где есть полностью сборник всех тех речей,
которые говорил президент Соединенных Штатов Америки для того, чтобы успокоить и рассказать и ввести в курс дела его граждан, которые его избрали на пост президента Соединенных Штатов, что на самом деле происходит в стране, о чем думают и правители этой страны, и куда это все приведет, для того, чтобы люди, имея информацию, могли спокойно продолжать заниматься теми делами, которые есть. Здесь порядка 20, по-моему, я точно не пересчитал, 20 обращений. Они идут все в хронологическом порядке. И здесь есть такие две большие части. Это новый курс, обращение с 1933 года по 1938 год. И в годы Второй мировой войны 1939 и 1945 года. Ну и напоследок, понятно, что здесь есть еще прологи, то есть выступления или мысли людей, которые составляли, которые были близки возле президента Рузвельта. И послесловие, приложение, и содержание, библиография. Что мне интересно было, когда я читал, те, кто из вас занимается или тренерством, или являются лидерами, наставниками, здесь очень большой кладезь примеров, как можно грамотно выстроить речь, обращение, и в то же время каким образом можно аргументировать те решения, которые вы принимаете. Это один момент. Второй момент. Мне понравилась простота изложения очень сложных, очень главных, очень важных моментов, которые касаются политики, экономики и развития. И здесь в примечании к одному из обращений, то есть перед каждой статьей, перед каждым обращением идет от составителя такое в общих чертах рассказ о том, что происходило в это время в стране и о чем говорил президент Америки. Ну и дальше там есть ссылки, примечания для того, чтобы раскрыть кое-какие нюансы, о которых говорил президент. Так вот, в одной из статей, которая посвящена работе, объяснению нового курса во время Великой депрессии, составитель написал следующее, что в этом обращении президент Рузвельт очень доступным, простым языком рассказал, что происходит в экономике, так, что даже поняли сами банкиры, что происходит в их сфере деятельности. Поэтому книга очень интересная, рекомендую. Будет она полезна просто всем тем, кто интересуется творчеством и работами, и жизнью, и результатами президента Франклина Делано Рузвельта. Людям, которые выступают публично перед аудиториями, перед другими группами людей. Здесь будет интересно, как создаются или какие метафоры используются во время обращения. Люди, которые занимают руководящие или лидерские позиции, тоже очень много могут себе почерпнуть полезного. Беседы у камина, Франклин Делано Рузвельт. Рекомендую, находите, читайте, изучайте, привносите что-то новое не только в свою деятельность, в свою работу, но и в свои речи. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и ждите обзоры других книг через какое-то время. До связи, до свидания.